завтра вам покажу, как сделать холодильник в Майнкрафте. Для этого вам понадобится какой-нибудь блок, ну, например, железный блок. Потом вам понадобится выбрасыватель и дверь любая. Можно железную, можно деревянную. Берем, например, ставим сначала блок, выбрасыватель, берем деревянную дверь, ну так ставим блоки, ну, летайте, входите. Так, подлетайте, делаете, ставьте дверь, открывайте его, ложите туда, например, вот сейчас положите туда выбрасыватель, а вы овощи можете. Так, теперь открывайте дверь, нажимаете. Сейчас покажу. Так, теперь потом берете кнопку, устанавливаете ее на железном блоке, нажимаете, раз, дверь вылезает. Вы ее берете и идете куда надо. Все. Вот. Все. Спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь. Пока.